пятницу как-то так много сообщений появилось о том, что Адам Кадыров, на которого Кадыров хотел уже, как бы, если бы мог, уже бы переписал все управление, но, к сожалению, надо подождать немножечко, пока тот подрастет. Получается, что попал в аварию, после чего попал в больницу. В каком состоянии он находится, сказать сложно, потому что, с одной стороны, 18-летний Адам Кадыров провел совещание с силовиками Чечни по подготовке к сентябрьским выборам, после чего был награжден медалью за заслуги в повышении безопасности атомных станций, за охрану Запорожской АЭС. Награду вручил представитель ОМОНа Ахмат. Ну, то есть даже вот в таком состоянии он, как бы лежа на больничной койке, получает награды. Ну и фиг с ней, хочется сказать. В этот момент боец UFC Хамзат Чимаев опубликовал черно-белое фото с Адамом Кадыровым. И тут как бы тоже очень много вопросов у всех появилось. Так все-таки жив, в коме, провел совещание. Что происходит? Ну, на самом деле, то, что происходит и с самим Рамзаном Кадыровым, который, так сказать, там о нем говорят, что он недавно был госпитализирован в тяжелейшем положении, в тяжелейшем состоянии, и сын его, то есть это, безусловно, недееспособность чеченской власти сегодня демонстрируется. То есть, на самом деле, вы знаете, я бы не стал переоценивать вообще вот этот вот кризис, но это серьезный кризис, потому что диктатура в Чечне, она носит персоналистский характер. Кадыров создал режим, который внутри российского фашистского режима создал такой теократический режим личной власти. Режим, который глубоко чужд вообще чеченскому народу, потому что чеченский народ никогда не был под властью одного диктатора, тем более вот такого теократического. Это всегда гораздо более сложная структура, клановая структура, где власть была распределена. Но вот он создал такой режим, который управляется исключительно одним кланом, то есть во власти в Чечне сейчас исключительно родственники Кадырова, его сыновья, его дети, дочери, его зятья и все, кто имеет прямое отношение вот к клану Кадыровых. И, естественно, любое физическое изменение, то есть связанное с состоянием здоровья самого Кадырова и с его состоянием здоровья его детей, естественно, могут привести к глубочайшему кризису. И сейчас идет активное обсуждение, так сказать, а кто может быть вместо Кадырова, если он, так сказать, ну, я бы сказал, слава тебе, Господи, если он уйдет, если Аллах его заберет к себе, чего ждут, не дождутся очень многие чеченцы. Но в этом случае возникает гигантская проблема, потому что ни один из детей Кадырова не может сейчас по возрасту претендовать на то, чтобы заменить отца. Там ждать придется очень долго, то есть лет 17, если не ошибаюсь, придется ждать, пока Адам Кадыров сможет стать главой Чечни. Ну, так сказать, назначить 18-летнего парня главой Чечни – это слишком серьезный вызов чеченскому обществу. А назначить кого-то другого, любого, их там достаточно много претендентов, но это означает создать глубочайший кризис, потому что человек, который не является членом клана Кадырова, а управлять, так сказать, территорией, в которой все министры и все, так сказать, руководители силовых структур представляют клан Кадырова, это достаточно серьезная проблема. То есть человеку придется в любом случае, любой правитель Чечни вместо Кадырова, если он сейчас придет не из клана Кадырова, то он вынужден будет что-то делать с этим кланом. А это означает серьезнейший конфликт. Так что все это, естественно, если уж все-таки говорить о главном процессе, все это, конечно, ослабляет российский режим. Я бы не сказал, что это как-то очень сильно его ослабляет, но здесь, что называется, курочка по зернышку. И
даже незначительное ослабление режима в связи с внутренними конфликтами, безусловно, на благо Украине. Просто очень много каких-то, знаете, теорий заговора ходит вокруг этой истории, что и не отправили Адама в Германию на операцию, потому что если выйдет, то назад он может не вернуться, и за это там переживают. Потом, знаете, там вплоть до того, что самому Кадырову это было бы очень удобно и выгодно, возможно, бы там новые почки ему достались и так далее. Ну, то есть как-то очень много всего, знаете, вокруг этой истории и вокруг этой фамилии ходит. Мы бы на нее вообще внимания не обращали бы. Вы знаете, я небольшой специалист по теориям заговора, вот, поэтому у меня нет... Я, естественно, все это слышу, но у меня нет достоверной информации, что там произошло, какое у него состояние здоровья. Могу сказать только одно, что в данном случае, поскольку речь идет о персоналистском режиме, то есть это, безусловно, ослабляет и Чечню, и в конечном итоге опосредованно ослабляет, так сказать, российский фашистский рейх. Так что это хорошо. Ну, а что там? Конечно, было бы неплохо, прямо скажу, было бы, конечно, неплохо, если бы, так сказать, состояние здоровья Кадырова-старшего не позволило ему дальше управлять Чечней, если бы он в конечном итоге переселился в мир иной. Сразу могу сказать, как гуманист, как человек, который ценит очень человеческую жизнь, я в данном случае считаю, что, так сказать, смерть Кадырова – это большое благо. И в этом случае, конечно, был бы серьезный политический кризис по указанным выше причинам. То есть назначить кого-то из клана Кадыров невозможно по возрастным причинам, а назначить кого-то не из клана Кадыровых чревато серьезным политическим кризисом, потому что он вынужден будет управлять территорией, которая полностью находится под контролем клана. И любому чужаку в этой ситуации будут не рады. Так что это хорошо. Это серьезный кризис на очень важной территории для путинского режима. А Чечня очень важная территория еще и потому, что это в значительной степени, так сказать, влияние на весь Северный Кавказ. Так что, ну, в конце концов, надеемся на то, что все-таки существование вот этого Рамзана Кадырова, оно не будет слишком долгим. Давайте еще один эфир тоже посмотрим. Здравия желаю, товарищи полковники. Вопрос. Очень много сообщений, что пропал без вести боец. То есть я не могу понять, то есть, нам ставили задачи, командиры, выполнение задач, то есть обязательно, чтобы друг за другом прикрыть, посмотреть. Расскажите, пожалуйста, ваше мнение, почему столько пропавших без одиночных бойцов? Уважаемые, ну вот смотрите, вы часто слышите, что наши бойцы переплыли или перебрались через речку на другой берег. А если даже эту тройку снарядом накрыло, кто будет и где искать, уважаемые? Вы мне расскажите, пожалуйста. И свидетелей не будет никого. Вот они ушли, и все. И исчезли навсегда. Командир пишет во время переправы через там реку там какой-то и так далее. Это с другой стороны. А теперь же посмотрите, пожалуйста, противник очень часто использует мощные снаряды, которые выносят сразу эту штурмовую тройку вообще в неизвестность. Это тоже есть. Почему не могут наши вооруженные силы, авиация разбомбить этих всех нацистов? Вам что, жалко самолетов или бомб? Извините, их 15 миллионов, может быть, или 20 миллионов нацистов. Где же мы столько бомб наберем, а? Да, добрый день. Александр Егорович из Севастополя. Вот у меня вопрос. Да, привет. Почему у нас ветеран вооруженных сил и ветеран труда получает 899 рублей? Почему не 1000? Вот ё-моё. А почему вы в Севастополе живете, а не в Вашингтоне? Вот как. То есть надо было просто проработать 44 года, получить 899 рублей.
Я не знаю, в чем смысл этой программы. Если хамить тем, кто вам звонит с вопросами, то как-то очень странно на этом строить программу. Тем не менее, очень много ответов мы услышали. Оказывается, все ходят переплывать через речку и в неизвестном направлении теряются. Возможно, Черное море они хотят переплыть, не знаю. Второй вопрос. Не хватает, получается, бомб, говорит, да, потому что нас 12-15 миллионов. Как-то в начале СВО, так называемого, говорили о том, что всех убили, разбомбили, и никого там не осталось. Оказывается, нас 12-15 миллионов. Окей. И, собственно, где деньги, Зин, хочется спросить. Говорят, что же вы в России-то живете? В Вашингтон вам надо было, если вы деньги хотите. Вы знаете, это одна из очень многих удивительных программ. Это вот этот вот полковник Баранец, «Комсомольская правда». Ну, человек действительно очень своеобразный, который материт тех, кто ему позвонил, называет их, так сказать, разными матерными словами. Вот. Но это очень характерно для вот таких вот людей. Потому что когда они пытаются соприкасаться с реальностью, а эта реальность их очень сильно обижает. И, естественно, они выплескивают на людей, задающих естественные вопросы, выплескивают свое неудовольствие. Дело в том, что вот, ну, скоро 4 года, уже буквально через короткое время 4 года войны. Уже война перевалила за тот рубеж, когда, так сказать, все ждали, когда же это произойдет. Вот эта война сравнится по продолжительности с тем, что называется Великая Отечественная война. Уже дольше идет. Уже скоро 4 года. Где результаты? И все понимают, что никаких результатов нет. Все понимают, что никаких целей, которые были обозначены Путиным в начале войны, и близко нет. Все понимают, что никакого за это время там Красная Армия дошла до Берлина. Все понимают, что никакого Берлина нет. И, кстати говоря, становится все яснее и яснее, кто в этой войне Гитлер. Что Гитлер в этой войне сидит в Кремле. И вот в условиях такого неблагоприятного информационного фона все время идет, так сказать, разочарование, и у очень многих Z-патриотов наступают, ну, я бы сказал, такие настроения поражения. Вот очень многие Z-патриоты, Z-блогеры, военкоры, они говорят о поражении просто напрямую. Говорят о том, что Россия не может вести затяжную войну. Говорят о том, что прямо говорят о том, что никаких результатов не добились. Ну вот, как сейчас полковник Баранец говорит о том, что ну где же мы возьмем столько снарядов, когда там 15, 20 или там 10, 12 миллионов нацистов, значит, на каждого не напасешься. Ну а чего тогда войну-то продолжать? Вот этот вопрос, он повисает в воздухе. И для очень многих Z-патриотов он становится имеющим однозначное решение. Не надо больше войну продолжать, потому что это безнадежно. Но это говорят люди, которые напрямую не связаны с какими-то государственными структурами. Ну а полковник Баранец, который сидит на «Комсомольской правде», естественно, так сказать не может. Поэтому раздражается, поэтому матерится, поэтому ругает людей, которые задают ему вопросы. И это очень характерно. Это сейчас массовое настроение. Настроение ощущения позора, ощущение поражения, ощущение того, что война стала абсолютно бессмысленной. Это сейчас настроение вот в этой Z-благосфере достаточно массовое. Ну, просто полковник Баранец – это пример того, как это раздражение, ощущение позора выливается на аудиторию. Так просто интересно, знаете, там Маргаричка Симоньян, которая у Соловьева каждый раз рассказывает в каком-то благом виде о том, что да как развилась Россия, да вы посмотрите, да все есть, да такая красивая, да такая богатая, да такая вся, значит, военно развитая, вот прям вот все вот это. И выходит Баранец и рассказывает, так как где взять, а этого нет, а денег нет, а ничего нет. Кстати, где деньги, тут тоже
рассказали. Мы говорим про Центральный банк, мы говорим про деньги. Это не про деньги, это про власть. Власть кому принадлежала у нас 30 лет? Рантье, которые продавали ресурс, сидели на этом ресурсе, очень часто его не развивая. Просто получили его от Советского Союза. Доили. И вот с этой экономикой мы входим в новый абсолютно конкурентный мир. Мы с такой экономикой в этом мире победить не сможем. Есть две группы сейчас, борющиеся власть и в нашей стране, и на мировой арене. Это группа рантье-финансистов, и Центральный банк представляет их интересы. Потому что если вдруг деньги станут дешевыми, они из силы, которая может деньги дать или не дать, они превратятся просто в счетоводов, которые будут говорить: так, вам сколько надо? А сейчас они не учет денег ведут, а распределение. Дорогих денег. За вот то, что творится с нашей экономикой, вообще-то надо судить. Где деньги? Кто считает? Кто владеет? Кто кому выдает? Екатерина Валерьевна, вот сейчас вот тот сюжет, и таких сюжетов огромное количество, которые вы сейчас показали, это сюжет из серии «А царь-то не настоящий». Потому что вопрос, кого надо судить, ну, понятно, что, конечно, здесь возникают фигуры там Набиуллиной, возникает... Простите, а Набиуллина, она чья? В условиях самодержавия российского, чья Набиуллина? Чей Силуанов? Это чья? Они сами по себе? Они представляют интересы мирового капитала. Почему? А кто хозяин? Кто реально за все это отвечает? И вот здесь вот постоянно, понимаете, конечно, это то, что вы показали сюжет из «Россия-1», из студии Соловьева. Понятно, что фамилия Путин там не возникает никогда в таких сюжетах. Но они постоянно говорят о том, что а надо жестче было, а надо было разбомбить, а надо было там долбануть ракетой, а надо было сделать то, надо было сё. То есть, на самом деле, возникает такое ощущение, что все они участвуют в президентской избирательной кампании. Говорят о том, какой безрукий, какой бессильный, какой беспомощный, а может быть и предательский Путин. А вот каждый из них, вот там тот же самый Соловьев, та же самая Скобеева и все остальные, вот они бы на месте Путина, вот они бы сделали. Они бы взмахнули, там, я не знаю, буревестником, долбанули бы Посейдоном, и все было бы хорошо. То есть, на самом деле, идет вот эта вот кампания «Царь не настоящий». Не называют царя, но совершенно очевидно, что в условиях, когда действительно все понимают уже, что за почти 4 года Путин не добился ни одной цели, которую поставил изначально, понятно, что идет разочарование. И это все государственный телевизор. Пока фамилия Путин здесь не звучит. Но, в принципе, я думаю, что при серьезном военном поражении вот вся эта подготовка, все эти разговоры о том, что царь, на самом деле царь не настоящий, это все будет способствовать тому, что на Путина повесят все обвинения, все грехи за вот эту вот войну. Так что Путину предстоит узнать о себе много нового. Естественно, это все произойдет после того, как исчезнет страх перед Путиным, после того, как его перестанут поддерживать силовики. А это неизбежно произойдет после тяжелого военного поражения.